Новым годом вас, друзья! Поумнели, подросли, к нам на елочку пришли. Ребятишки, вам принес я подарков полный нос. А еще для красы я раскрашу вам носы. А еще я шарик нашел в лесу, когда к вам шел. Хотите, я вам подарю на праздник? Вот спасибо, Дедушка Мороз. Как раз такого шарика у нас не хватает в новогоднем салюте. Ребята, ну-ка за руки беритесь, песню звонко запоем. Ой, а что это вы все тут такие грустные? Что случилось? А ты знаешь, Дедушка Мороз, у нас ведь вот беда. Мы тебя ждали на помощь. У нас Дунька-колдунька заколдовала нашу ведущую. А какой же праздник без ведущего, правда, ребята? Никак нам нельзя без Людмилы Николаевны. Ай-яй-яй-яй. Заколдовала, она теперь стала вредно-привредно. Нехочуха-пренехочуха. Нехорошо делается, нехорошо. Но ничего, ребята, не расстраивайтесь. Это дело поправимо. У меня есть способ волшебный. В нем сила сильная, морозильная. Круг вставайте, песню запевайте, а вашу ведущую я обязательно расколдую. Давайте ребята польку станцуем. Для Деда Мороза. Давайте. И Дедушке Морозу весело будет. Все друг дружку парами. Не переживайте, веселитесь, друзья. Ребята, парами.